Как давно вы защищаете ворота Эпицентра? Что уже успели выиграть с командой? Какие, может быть, призы, медали? Ну, пока только удается четвертое, пятое место занимать Мы Уже в команде три года Растем Поделитесь впечатлениями о прошлом матче с «Монолитом» Игра была очень насыщенная. Команда молодые, все бегут, много создают острых моментов. Ну, такая сильная, хорошая очень команда. Тяжело было с ними играть. Играли от оборонки, ловили их на контратаках. Ну, что могли, то ну, создавали э, острые моменты. А такая победа это результат подготовки именно к игре с монолитом или готовились как обычно? Ну, готовились как обычно. Сидели сзади, ждали и потом выжимали. Ну, это первые три очка, которые удалось взять у монолита за последние 2-3 года. А часто ли удается подловить соперника на, таких, на, на таком приеме? Вот на после атаки сразу в ворота. Как бы пользуюсь этим случаем, когда команда идет в пятого игрока, оставляет ворота пустые. Когда есть возможность, ну, многие вратари пользуются этим моментом. Я думаю, через раз можно попасть. Ну, скорее всего, монолит немного недооценил соперника. Чуть-чуть он как бы был расслабленный. Думали, так все легко будет, но повезло немножко, был фар на нашей стороне. Ну, вся игра как бы была на нашей половине поля. Вот, много они создали моментов, ударов. В общем, отбились. И результат соответственный. А вы только ворота защищаете или пятым полевым тоже бывает, выходите? Ну, пятым редко выхожу. В основном защищаем. А, как вы думаете, почему эпицентру не удалось открыть счет первыми, забить? Ну потому что, как я говорил, команда молодая, вообще ничего не давали. Сразу придавили нас в своей половине поля. Ну, получилось первыми пропустить счет. А отмена гола в ворота эпицентра как-то повлияла на команду? Наверное, больше всего повлияло а, на соперника, потому что счет бы стал бы 2-2. Неизвестно, как бы он ну, длился дальше. Неизвестно, чем это закончилось. Что ожидаете от следующего матча с Никомдарс? Я думаю, так, такая же будет игра упорная. Настроимся, я думаю, так же, как и на монолит. Будем сражаться. А какие планы у команды на сезон? Будем сражаться? Будем сражаться. Хотелось бы, конечно, тройка будет тяжело, но реально четвертая, думаю, должны занимать.